За всю историю трейдинга вы не встретите более загадочного, запутанного и сложного индикатора. Его сторонятся новички и опасаются профи. А речь идет об облаках Ишимоку. А что, если я докажу тебе, что, возможно, именно этот инструмент твой секретный ключ к рынку? Что, если под этой маской сложности скрывается убийственно точная система, способная на шаг вперед читать рынок? Сегодня я покажу тебе за 5 минут, как настроить эти облака и превратить их из непонятной возни в своего личного помощника для комплексного анализа. Разгадаем японский взгляд на рынок. Так, ну что, друзья, пришло время подключить нашего монстра к торговому терминалу. Ишимоку Кинкю-хё, он на экране, и сразу же все стало немножко запутанным, согласитесь. Но не переживайте, мы во всем разберемся, в каждом нюансе. А начнем, конечно же, с настроек. Мы изменим первый и второй период, 26 меняем на 27 и 9 меняем на 10. Так он будет более точным для нас. Теперь переходим в оформление. Здесь тоже есть нюансы. Мы отключаем вторую галочку, третью галочку, прошу прощения, и меняем цвет у первой на зеленый. Объясню почему. Также давайте сделаем все пожирнее, будет более наглядным. Будет более наглядно все это. Тык. Потому что, честно говоря, 1 пиксель маловато для этого индикатора, слишком много линий, глаз начинает путаться. Вот, все. Готово к работе у нас абсолютно все, осталось только разобраться в принципе анализом. Мне смешат эти названия. Смотрите, обратим внимание на вот эту вот линию, она называется Тинкансен. Она показывает нам направление краткосрочного тренда. Помимо нее есть еще красная линия Кинжунсен, отвечающая за среднесрочный тренд. Друзья, вот она красненькая. Я специально это сделал зеленым и красненьким, потому что по сути две скользящие, которые через особую формулу пропускают наши котировки и дают нам стандартную логику с пересечениями. Если зеленая выше, возможен рост. Если красная, значит снижение. Но облака Ишимоку не так просты. Их главный инструмент — это вот эти области. Они называются облаками из-за визуальной похожести. От них мы будем отталкиваться. По сути, это просто огромные зоны поддержки и сопротивления долгосрочного тренда. Смотрите, тут цена удерживалась в облаке и пошла вверх потом. Сейчас происходит очередной тест облака. С учетом пересечения полос можно ожидать дальнейшее погружение. И потом уже возможный отскок вверх. Вот так. Давайте еще раз повторим. Облака — это главная часть индикатора, опора для котировки и зона разворота. Полосы просто показывают нам импульс, направление движения цены в моменте. Цена то идет к облаку для отскока, то отходит от него для долгосрочного роста, для какого-то падения. Но тенденция понятна. Вот такие моменты мы будем искать. Коррекция к основе индикатора или движение от него. Вот как здесь, например, смотрите, у нас был разворот, да? Цена удержалась в облаке, потом пересекла обе линии вверх, можно было открываться в лонг. И такие ситуации, поверьте мне, на рынке будет великое множество. Плюс этого индикатора в его вариативности и комплексном применении. Информации очень много. Он нам говорит вообще все, что происходит на графике. Как ведет себя цена и так дальше. Вот, давайте теперь разберем снижение рынка. Облако достаточно высоко относительно котировки. Поэтому это явный тренд вниз, да? Остается только ловить отскоки от полос. Скользящая красная тоже вверху, поэтому просто ищем удачные шорты и входим в рынок, используя данные по краткосрочному, среднесрочному и долгосрочному направлению от этого индикатора. У нас тут, кстати, созревает вероятная сделка на повышение. Видите, начался отскок от облака, и это совпадает с локальным уровнем поддержки. Конечно же, будем входить в лонг, друзья, сейчас объясню вам всю суть. $200, поехали. Итак, у нас торговля прямо на нижней границе облака с явным отскоком. Разворот от долгосрочного тренда, поэтому ожидаем повышения цены. Как я уже отметил, у нас тут есть совпадение по уровню. Вот оно. Вот здесь есть заметная поддержка, от которой мы снова отталкиваемся, друзья, спустя время. И да, красная линия выше зеленой, помним, да? По сути, она завершает свою коррекцию, то есть самое крутое, прям вот на самом старте разворота. Ну что, давайте ждать деньги. Надеюсь, что все закончится благополучно. Я уже сказал вам, что этот индикатор, он универсален. И это действительно так. При трендовом движении он даст вам множество точек входа повторного и покажет концовки коррекции, а в боковике подсветит моменты очередного разворота.
Ну что там у нас? 3, 2, 1. Есть. И самое, кстати, приятное, что он достаточно прост в освоении, если вы банально изучите смысл вот этих всех линий. Давайте выжмем все из возможного роста. Продолжим торговать. Обратите внимание, скользящие уже выпрямляются после снижения. Это касается обоих. Резкое падение остановилось, поэтому очередное пересечение не за горами. Тут я хочу вам сказать пару слов. Обычно, когда мы работаем с несколькими скользящими, их пересечение и положение – это базис сигнала. Но в случае Ишимоку наши скользящие просто показывают текущее направление и служат вспомогательными сигнальными линиями. Более того, они могут запаздывать, так как все скользящие, иными словами, запаздывают. Они получают информацию уже на основе того, что было. Вот, поэтому мы получаем сигнал в основном по среднесрочному, краткосрочному и долгосрочному тренду. Как минимум, это необычно, но оно работает. Конечно же, вы можете ждать там 100% совпадения сигналов и по облаку, и по скользящим, но, возможно, потеряете в таком случае часть удачных сделок. Вот как я сейчас, допустим, забрал свою. Будем торговать дальше. Облако дает нам шикарные возможности, поэтому не вижу никаких причин что-то менять. Серия прибыльных сделок – это всегда приятно, друзья, особенно если ты делаешь их буквально в ряд. Не будем терять времени. Еще одна сделка в лонг. Пусть она будет последней на этом активе, иначе мы больше не увидим другие рыночные ситуации. Ну а пока идет время экспирации, нам можно дать еще один комментарий. Смотрите, индикатор сложный, поэтому подходов к его анализу достаточно много, поистине. Но все гениальное просто. Поэтому я его немножко упростил. Я даже убрал одну линию в самом начале. Некоторые тренды большего внимания уделяют облакам, учитывают их объем, расстояние, то есть между границами, цвет, в который они окрашены. Но как бы это работает наверняка, но я в этом не вижу большого смысла. Ведь можно забрать базис, самую сильную сторону индикатора, и использовать это знание себе на пользу. Так, мы снова сюда пришли за прибылью. Давайте дождемся ее. Хороший рост показывает цена, мне нравится. Не люблю быть дотошным, скрупулезным, рассматривать долго все эти полосы, поэтому люблю упрощать все, что можно упростить. А прибыль, она сама придет, друзья. Главное ее не упустить. Супер. Меняем график и продолжаем. Ну что, думаю, облака Ишимоку уже не вызывают у вас такого ярого желания сменить их на что-то более простое, да? Индикатор классный, и, друзья, скажу вам так, знание – это сила. В трейдинге это работает на 100%. Чем больше вы знаете, чем больше у вас информации в голове, тем быстрее вы учитесь. Чем быстрее вы учитесь, тем быстрее вы начнете зарабатывать. Для тех, кто ищет классную и полезную информацию, актуальную на сей день, я приглашаю вступить в свой телеграм-канал, который создан специально для этого. Ссылки оставлены в описании, друзья. Переходите, обязательно подписывайтесь. Лайфхаки по торговле, бонусы от нашего брокера и многое другое ждет вас там. Ссылки в описании, я жду, а мы продолжаем. Ну что, а здесь мы немножко пошортим евро к доллару. Заодно расскажу вам вот этот момент. Вот он самый излишний сигнал. Облако стало красным, то есть цена у нас снижается. Но нам гораздо важнее, что актив снижается от зоны сопротивления, которая выше находится, и что красная полоса выше зеленой. У нас совпадение всех сигналов. Актив падает и сейчас готовится к очередному рывку. Согласитесь, друзья, учет актуального цвета облака здесь будет уже чрезмерным, и так все понятно. Если вы реально хотите удариться в полное погружение и вот этот вот хардкорный анализ в японском стиле, вникайте в школу Ишимоку Кюнкюхё. Именно так называется эта каноничная система анализа. Там вас посвятят в свечной, расскажут про первичные и вторичные волны и многое другое. Но на это уйдет у вас не один десяток лет. Если хотите, дело ваше. Но мне лично достаточно просто понимать, что у нас есть 4 полосы. Долгосрочный, среднесрочный, краткосрочный тренд и облачко, которое служит нам уровнем поддержки. Прекрасно. Денежки на балансе, это отлично. Давайте сделаем небольшую паузу. Давайте $300. Гулять так гулять. Смотрите, даже самый простой подход к Ишимоку, который я показываю сейчас, это уже сложно на самом деле. Уровень мастера. Поэтому, если вы будете пробовать работу самостоятельно, сначала потренируйтесь на демо-счете. Я еще одну сделочку открываю в шорт. Давайте немного
Посмотрим, отдохнем, убрал индикатор, так глазам будет гораздо приятнее. И покажу вам классику анализа. Просто повторим, да, ну, чтобы вы тоже понимали. У нас есть вот такое обновление локальных минимумов и снижение локальных максимумов. Цена стремится вот к этой области. Это может быть не сразу, но она туда придет. Смотрите, мораль предельно проста. Индикатор является вспомогательным инструментом, который поможет вам подтвердить и подсветить ваш собственный анализ. Но ваше личное, еще раз повторяю, понимание всегда должно строиться на структуре рынка. Сначала вы делаете прогноз, и затем его подтверждаете каким-либо индикатором. Только так, друзья. Некоторые выставляют облака и Шимоку самодостаточным инструментом, и во многом это действительно так, можно опираться на него, но про технический анализ забывать ни в коем случае не стоит. Ну что, баланс снова подрос, и мы можем переходить к итогам сегодняшней торговой сессии. Ну что, друзья, у вас в арсенале появился не индикатор, у вас появилась настоящая система, которая видит весь рынок через призму японской точности. Обязательно тестируйте ее на демо-счете для того, чтобы отточить на своих пальчиках все ее нюансы, а потом уже переходите на реальный счет. Вам большое спасибо за просмотр, надеюсь, что видео понравилось. Если так, то обратная ваша реакция, комментарии, лайки и подписки — это самая дорогая для меня награда. Мне от вас больше ничего не нужно. Спасибо еще раз большое за просмотр, до встречи в новых видео, всем пока.